Да ты еще уезжал. Выдаст белье и чай. Хочу попробовать сам, братан. Может попрет нас, может не попрет. Ну, блядь. Опять не усну. Может не мое, может мое. Моя здесь не послышится снова. И тебя, блядь, хочу, блядь, не просто, блядь, завел дорогу. Может солнце, может стук в дверь. А что, с вами капуста-томатики не общается? Я обернусь.